Всем привет, меня зовут Матвей Соколов. Вы бы, меня хотели, ну, это, когда вы там пройдете все испытания в хищных зарослях, вы бы хотели меня в пятом, то есть в шестом этапе взять и купить. Это моя мечта. Ждите меня с такой футболкой, а скоро от меня будут новые костюмчики.